Давайте посмотрим, что вам стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Отрешитесь от всех мыслей. И посмотрим. За личным раскладом пишите в Инстаграм, Телеграм. Не забывайте, что расклад общий может проиграться не у всех. Так, что вам стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердце, сердце успокоит. Так, стучит. Радость какая-то идет в вашу жизнь, исполнение желаний, задуманное, какой-то, в общем, просвет идет. Свет в конце тоннеля наконец-то появится, причем ярким прекрасным пламенем. Пламенем радости и счастья. То, от чего вы печалились, то, что вы не верили, причем где-то даже была убеждена в том, что этого не будет, это неожиданно придет к вам. То есть что-то стучит, ну вот-вот уже прям к вам бежит. Стучит, гремит какой-то король. Какое-то, знаете, как прочное положение к вам идет. То есть прочное что-то в вашу жизнь гремит, стучит, гремит. Гремит прочное что-то, то, что вы ждали, какого-то мужичка ждали, на кого надеялись, кого хотели, ожидали. Здесь этот человек к вам придет. Человек упрямый, человек характерный, но в то же время он надежный. Дверь откроет какие-то ваши сомнения, что-то колебаться будете, сама не знаю, что хочу, да, нет, какие-то сомнения, неуверенности, и все же, дверь откроет, все-таки сомнения ваши развеются, в вашу дверь войдет счастье какое-то семейное, знаете, как приятное времяпровождение, какие-то вести хорошие идут в ваш дом, дверь откроют на сердце. На сердце груз очень тяжелый. Изводите себя, уже устала, хочется отдыха, надоело все тащить на себе. Сил больше нету. Причем иногда накручиваете себя до какого-то жуткого состояния. И иногда погружаете себя настолько, что прям ничего не хочется, где-то очень даже резко холодное. Нужен отдых в данном случае, потому что сильно изнеможденная и усталость. Но здесь изнемождение, усталость из-за мужика какого-то, который на данный момент в холоде к вам. Из-за него очень сильно загружаетесь. Дела могут даже отодвигаться в сторону другие. Но он здесь возвращается к вам. Человек нелегко дался этот шаг, но он к вам придет обратно. То есть через сложности он принял это решение. Тут даже некие обстоятельства ему не позволяли раньше это сделать. Так, это стучит, дверь откроет на сердце было. Под сердцем. Под сердцем ожидание перемен. Хочется чего-то необычного, хочется какого-то изменения такого, знаете, прямо чтобы душа пела, танцевала. Прям на качельке покататься. Хочется, дверь откроет на сердце, под сердцем. То есть под сердцем все же ожидаете встреч каких-то, хочется времяпровождения, праздника, именно праздника хочется. Здесь идет к вам праздник, здесь приятные вести, идут очень даже хорошие известия получите. И сердце успокоит ожидание. То есть ожидание ваше сердце успокоит, что-то вы ждете, что-то вы запланировали, садили то самое росточек и ждете теперь его плоды. И придут ли эти плоды? Придут плоды, причем не то, что придут, а примчатся к вам. Причем примчатся очень такие хорошие ваши ожидания. Вы получите то, что заслужили. Вам прям можно сказать, что награда идет.